Багатство України її люди, які за своєю глибинною суттю народ мирний, осілий, такий, що любить свою землю, свою історію, своїх героїв. У нашій країні багато гідних людей. Це і талановиті вчені, і видатні митці, і відомі спортсмени, а також кожен, хто робить свою справу професійно, зберігає певні життєві цінності, дбає про свою родину та намагається стати кращим. Це кожен із нас. Ми вчимося, працюємо, будуємо, винаходимо, творимо, перемагаємо, досягаючи успіху в житті. Ми тим самим створюємо успіх усієї країни. Музикант, поет та філософ Черкащанин Олексій Лі вже багато років веде дослідження з приводу того, як гармонізувати своє життя. Привнести в нього радість, спокій та мир і назавжди розпрощатися з негативними почуттями та явищами. Він переконаний, у злагоді з собою та зовнішнім світом може жити кожен. А за законом природи, чим більше щасливих людей, тим менше на землі місця для воїн та насилля, адже позитивна енергетика перекриє увесь негатив і просто не залишить для нього місця. Олексій переконаний, мислити потрібно лише позитивно. И цему можно научиться. Философия переводится как любовь к мудрости. И оказывается, что это некая наука, которая помогает лучше понять себя и лучше понять жизнь. Эзотерика в отличие от экзо в переводится как внутреннее. То есть это некая наука о внутреннем мире человека. У тех его глубинных составляющих, в которые для обычного нашего восприятия незаметны, не ясны, эзотерическая значит наука о глубине самопознания не только себя, но и мира, ибо мы являемся отражениями микровселенной в которой содержится все то, что содержится в окружающем мире. А какие же основные принципы эзотеричной науки? Эзотерическая философия строится на трех принципах. Первый принцип это всеобщее братство, независимо от национальных, религиозных и расовых составляющих. Второй принцип – это сравнительное изучение философии, религии и наук, и в третий принцип исследование неоткрытых законов природы и скрытых способностей человека. В часом до эзотерика извертается все больше и больше людей. Як вы думаете, чому це відбувається? Дело в том, что этот процесс он является в трудное время. Для человечества в достаточно закономерном, ибо в, в те времена, когда человеку и человечеству вдаются определенные трудности, есть стремление понять, почему. И вследствие этого как раз возникает интерес к тому, чтобы разобраться в скрытых причинах, которые движут нами и движут человечеством. А как же найти свое справжнее я? Чи может это человек сделать и что ей нужно для этого сделать? Видите ли, оказывается, что мы в большинстве случаев считаем, что знаем, кем мы являемся. Но а, при более детальном и глубоком изучении оказывается, что то, что мы считаем я, нами не является. Ибо в большинство людей отождествляют себя или с физическим телом, или с теми чувствами, в которые они испытывают, или с теми мыслями, в которые существуют в их сознании. Но я вот сейчас употребил слово «сознание». Процесс внутреннего самопознания связан скорее с растождествлением. С растождествлением и отделением себя от того, чем я не являюсь. вот И чем больше мы э, всматриваемся, вчувствуемся, в э, состояние ощущения физического тела, чем более мы ясно наблюдаем свои чувства и свои мысли, тем больше возникает разница между тем, что наблюдает и зачем. Затем, зачем наблюдаем? И э, вследствие этого возникает не просто интеллектуальное понимание, а возникает некое ясное видение, ясное переживание того, что я не есть физическое тело, я не есть чувства и я не есть мысли, я есть чистое сознание. Э, но опять же еще раз повторюсь, это не просто мысль, это не просто мысль, это ясное осознавание что я не являюсь этим всем для этого существуют методы некие практики которые позволяют э, эту э, это видение эту э, ясность в себе открыть эти практики называются практиками медитации и э, в процессе э, простых практик в которые можно начинать в обычной жизни для этого не, не нужно всегда сидеть в позе медитации неподвижно мы можем начать эту практику внутреннего исследования внутренней интроспекции а прямо с бытовой жизни и простой метод мы просто можем например начать двигаться медленнее начать двигаться медленнее то есть начать двигаться в том темпе, Который нам э, не свойственен. И вследствие этого мы начинаем ясно осознавать свои собственные движения, и вследствие этого возникает ясное видение, что я и то, зачем я наблюдаю, я с большой буквы, не являются одними и тем же. То есть я начинаю ясно осознавать, что вот мое физическое тело, а вот нечто то, что наблюдает за этим телом. И в процессе вот такой медленной, постепенной и кропотливой работы, да, на это уходят годы, человек начинает ясно осознавать, кто же он на самом деле, кто же он на самом деле. Поэтому в любой религиозной традиции мы найдем в конце-то концов в практике уединения, когда уже начинается процесс растождествления себя с чувствами и с мыслями. Олексій переконаний, щоб віднайти своє справжнє я і зрозуміти своє покликання, варто займатися медитацією. Він упевнений, це заняття надзвичайно приємне, воно зачаровує і дарує світло. Під час глибоких роздумів ви зосереджуєтеся на відповідній думці. А коли медитуєте, навіть виходите за межі свого тіла і розуму. Медитація допомагає відволіктися від того, що вам потрібно робити. І від Відчути, як це просто бути. Ця практика допомагає зрозуміти навколишню дійсність і вашу справжню сутність. Якою б зайнятою не була людина, вона завжди може виділити якийсь час на те, щоб просто бути, і відчути реальність зовсім по іншому, ніж просто фізично. Таким чином, ваше розуміння оточуючої дійсності і розуміння того, що насправді важливо, зміниться, і це змінить усе ваше життя. Медитация не является нечто тем, что нам незнакомо. В каждый человек время от времени а, в моменты а, любования закатом солнца, в момент прослушивания красивой музыки, в момент а, встречи с любимым человеком он испытывает мгновение вот этой внутренней тишины. Это свойственно каждому. Но чтобы это состояние развить, вот и сделать его uh, управляемым, помогают uh, простые простые рекомендации, uh, чтобы легче осознать вот эту внутреннюю тишину, открыть ее в себе, а она существует, то есть вся суть состоит в том, чтобы это состояние открыть в себе, это не некое развитие, это некое открытие в себе этого состояния. В простые методы, в простые рекомендации сядьте тихо на стуле. Не обязательно садиться в позу лотоса или в полу лотоса. Ключевой момент в том, чтобы ваше тело было расслабленным, чтобы у вас была ровная спина. Вот, и наблюдайте за своим дыханием. Наблюдайте за областью живота, смотрите на то, не глазами, смотрите своим вниманием на то, как ваш живот дышит. Вот это простое упражнение, которое известно уже на протяжении многих тысяч лет. Считается, что первые практики, связанные с дыханием, стали известны в человечеству благодаря такому существу, как Шива и существует э, книга Вигьяна Бхайрава Тантра, которая э, как раз и считается неким посланием этого йога, а не нужно путать э, Шиву э, как йога с тем Шивой, который принадлежит э, индийской, индуистской троице, Брахма, Шива, э, Вишну. Э, считается, что это был реальный йог, и который дал в помощь в назидании человечеству 112 медитативных практик. Так вот, эта книга начинается с практик описания а, наблюдения за дыханием. Считается, что дыхание является тем естественным и тем а, постоянно сопровождающим нас процессом, направление внимания, а, на который мы способны а, растождествиться с всем тем, чем мы не являемся вот так вот, сидя, ну, потихоньку, без каких-либо ожиданий, ничего не пытаясь изменить в себе, просто наблюдая дыхание, мы начнем ясно осознавать ощущения, чувства и, в конце концов, мысли. Вот. Мысли в конце останутся потом преобладающим фактором в нашем сознании, но чем больше мы будем сидеть и направлять свое внимание на дыхание, тем потихоньку начнут проявляться моменты внутренней тишины и мы э, начнем замечать, что вот нечто я с большой буквы существует, а мыслей нет, вот и вот эта практика в тихого сидения ничего не ожиданий и просто наблюдения за дыханием, она позволяет э, этот процесс в себе открыть и развить. Да? И постепенно для нас это становится абсолютно э, естественным в моментом сесть и немножко посидеть в тишине. Вот. Потому что слишком избыточное ожидание садиться э, в медитацию для того, чтобы стать лучше, э, более счастливым человеком э, и так далее, это будет неверным. То есть эти качества начнут открываться постепенно, но они являются скорее как э, эм, цветами, которые распускаются по вот этой дороге к себе. То есть это не некие качества, которые мы в себе развиваем и продуцируем как действие. Они начнут открываться потому, что мы начнем все больше осознавать, что вот это глубинное я или наше сознание, оно тождественно сознанию каждого человека, и мы все вот на этом уровне мы все одно. То есть мы не отличаемся друг от друга. Вследствие этого и как раз возникает понимание, что если я э, приношу какой-то вред в другому человеку, то я приношу вред в самому себе. И точно так же возникает понимание, что если я э, несу э, какое-то более глубокое понимание другому, тем самым я помогаю себе. То есть на этом уровне мы все взаимосвязаны. Коли ви готуєтеся до медитації, необхідно влаштуватися у зручній для вас позі, закрити очі, розслабитися і просто прислухатися до своїх відчуттів. Важливо бути уважним до своїх переживань, тому що саме з ними ви працюєте під час медитації. До початку цієї практики варто декілька хвилин просто посидіти у повній тиші, заспокоїтися і розслабитися. Також можна декілька разів повільно потягнутися. Алексей, чи є у вас есть какие-то порады, как обычному можно сделать свое жизнь более гармонийным. Считается, что даже если вы готовитесь лететь в космос, начинать необходимо с Земли. Вот поэтому, чтобы стать более гармоничным и счастливым человеком, вам нужно учиться выстраивать эту гармонию, начиная с самого простого, что у вас есть. А Самое простое – это физическое тело. Поэтому э, гармония на уровне физического тела, она предполагает некую уравновешенность сна, э, еды и физических нагрузок, вот, она даст вам возможность уже начать выстраивать тот э, потихоньку фундамент, который поможет вам начать чувствовать и гармонизировать в тонкие энергии. Но начинать всегда необходимо с физического тела. Поэтому э, посмотрите внимательно, э, как вы живете, сколько вы спите, сколько вы кушаете, э, занимаетесь ли вы спортом. Э, всегда важно найти для себя, а для каждого э, это вот точка, это мера своя, это золотая середина, которая позволит вам достигнуть потом на уровне физического тела состояния, когда оно легкое, и вы его не чувствуете. Вот. И это первая ступенечка для того, чтобы сделать шаг дальше. Вот. Второй шаг — это работа с энергией. Вот. Э -э работа с энергией, опять же, в тесным образом связана с физическим телом. Они переплетены вместе. И э, работа с энергией, во-первых, что здесь можно рекомендовать? Не напрягайтесь там, где не нужно напрягаться. Вот. Если вы идете по улице, пускай идут только ваши ноги. А остальное, э, остальное тело оно будет расслаблено. Если вы выполняете какую-то домашнюю работу, э, прикладывайте столько усилий, сколько необходимо. Не вкладывайте больше, чем нужно что помогает, если вы работаете или делаете что-либо слишком с, с порывистым и э, неритмичным дыханием, вы теряете много сил. Поэтому э, одно из искусств, опять же, быть более энергоемким, это координировать, согласовывать движения, с ритмом дыхания, вот. И если вы начинаете трудиться, что-то бросать лопатой, например, или носить кирпичи, вот, в координируя это с вашим дыханием, эта работа для вас будет выполняться более легко, и вы затратите меньше сил усилий. А для энергетики уже для тех людей, которые хотят, конечно же, свою энергетику или свой жизненный энергетический тонус увеличить Помогают специальные практики. Это практика Цигун, это практика э, Тансегрити, упражнений из э, традиции Талтеков. Э, в Каровос Вот в, в, в конце 20 века э, внес это, это искусство э, для широких масс, для широкой открытой э, общественности. И э, те упражнения, которые, кстати, можно найти в интернете, они помогают увеличить э, свой э, энергетический тонус. Третье чувство. Э, сбалансированность на уровне чувств и быть счастливым на уровне чувств э, помогает, э, конечно же, в переживании благоприятных и позитивных эмоций. Вот. Старайтесь даже в тех ситуациях, которые для вас являются негативными, искать нечто то, что вам помогает развиваться. Потому что любая ситуация в итоге, она работает на ваше внутреннее развитие, на ваше духовное развитие. Несмотря на то, что эта ситуация может быть тяжелой для вашего тела и для вашей психики. Но в итоге все вас толкает э, к развитию. Э, поэтому э, одна, из, например, э, одна из рекомендаций, которая была э, вдана Георгием Гурджиевым, например, учиться не проявлять негативные чувства, то есть отслеживать в себе те состояния, которые являются не, тол не только негативными по отношению к другим людям но и негативными по отношению к себе. Изначально просто отдавать себе отчет. Вот я в гневе, вот я в зависти, вот я в обиде. Вот. И постепенно, чем больше мы обращаем внимание на эти э, чувства в себе, тем больше нам потом легче этот процесс остановить и не развивать дальше. Вот я увидел в себе это, это чувство, и я его остановил. То есть я не э, не иду на поводу чувства. Алексей, чи вірите вы, то что в людини есть своя карма, и если так, то как ее покращити? Чи знаете вы? В карма это закон в следствия следствий. Это слово санскритское, оно переводится как действие. В карма есть у всего начиная от э, камня и заканчивая в галактиками всей Вселенной. То есть э, то, что является э, существующим в некой двойственности, оно имеет некую тенденцию к развитию. Вследствие этого существуют причины и следствия, следствия, которые потом являются причинами для других следствий и так далее. Не нужно бояться этого слова и думать, что это что-то страшное. В той же, опять же, упоминаемой мной на сегодня христианской традиции, этот закон выражен в словах, что посеешь, что и пожнешь. Карму э, выделяют негативную и позитивную. Если говорить очень просто, то в позитивная карма — это когда мы отдаем больше, чем получаем. Э, негативная карма — когда мы стремимся взять в гораздо больше, э, чем отдаем. Э, карма — и если говорить о неких типах кармы, существует коллективная, например, планеты всего человечества, материка, страны, города, семьи. То есть и существует карма индивидуальная и личная. Индивидуальная карма длинного цикла ⁇ это карма, которая является законом причины следствий, ведущих нас из жизни в жизнь. Есть смысл сказать о том, что множественной жизни ⁇ это реальность. И опять же, в той же христианской традиции, когда эм, э, Иисус говорит ученикам, э, Илья пришел, но вы не узнали его, и там говорится так. И тогда ученики поняли, что он говорит о Иоанне Крестителе. То есть Иисус говорит прямыми словами, что человек Иоанн Креститель ⁇ это в одной из прошлых инкарнаций он был пророком Ильей. А... Карма длинного цикла ⁇ это карма, которая нас проводит из жизни в жизнь, и мы рождаемся уже с определенными предпосылками. То есть мы рождаемся в определенной стране, семье, обладая уже определенным типом физического тела, складом чувств и мыслей. То есть у нас уже есть некий базис, фундамент, с которым мы сюда пришли. Это говорит о том, что... Есть причины, которые вызвали в появлении нас в таком виде здесь, в, в новой жизни. И э, личная карма краткого цикла ⁇ это карма, которую мы э, сеем и зарождаем в каждый момент нашей жизни здесь. То есть в каждое, кстати, очень важно понять, что в карма... И несмотря на то, что это слово переводится как действие, это не только действие физическое, но прежде всего это мысль, чувство, энергия и только потом действие физическое. То есть на всех этих уровнях действует закон кармы. Поэтому очень важно не просто свою жизнь гармонизировать только на физическом плане, но очень важно гармонизировать свои мысли и свои чувства. Людина, яка живе в гармонії із собою, здатна жити без внутрішніх конфліктів в унісон душі і розуму. Така людина, задоволена соціальним, духовним та фізичним боком свого життя. А щоб стати гармонійною особистістю, потрібно постійно самовдосконалюватися, позитивно мислити, вчитися новому, спілкуватися, медитувати і просто любити життя. Якщо більшість із нас намагатиметься гармонізувати свою сутність у нашій нашей країні, у нашій великій родині буде набагато більше спільних радощів, аніж проблем та невдоволень. Тож усе в наших руках.